В эфире «Итоги дня», в студии Марфирина Алексеева. Здравствуйте. Коротко о главных событиях дня. Герой России Николай Евдокимов встретился и провел беседу с активистами молодой гвардии. Расскажем, что интересует ребят. В Чурапчинском Улусе состоялось завершение газификации сел. Сколько семей подключили за год? В селе Орлах Мирнинского района пожилые семьи десятки лет жаловались на проблемы с отоплением. Как решают проблему? Кадровый вопрос в здравоохранении по-прежнему имеет место. Как его решает Алданская ЦРБ? В столице республики продолжается реализация проекта «Сохраним зрение детям». Что предлагают медики внедрить в школы? Справку об участии в специальной военной операции с 1 ноября можно будет получить через портал госуслуг. Соответствующее постановление опубликовано 10 октября на сайте правительства. До этого дня не было справки об участии в СВО единого образца. Их выдавали командиры или военкоматы. Это затрудняло процесс их получения бойцам и их родственникам. Подписанное постановление не только регламентирует выдачу справок для бойцов и их родственников через госуслуги, но и устанавливает единый образец справки. С ее помощью они получают различные меры соцподдержки. Герой России Николай Евдокимов встретился с активистами молодой гвардии. Более сотни ребят получили уникальную возможность из первых уст услышать о настоящем героизме, верности отчизне, а также о ценностях, которые помогли Николаю Евдокимову пройти свой боевой путь. Николай поделился не только воспоминаниями о подвигах, но и рассказал о важности гражданской позиции, любви к родине, мужестве и стойкости, которые необходимы в повседневной жизни. Ребята с большим интересом слушали рассказ героя, задавали вопросы о службе, о том, как закалять характер и что значит быть настоящим защитником своей страны. Вопросов очень много задавали, все сторонние вопросы были, и вплоть до того, какое оружие было. Самые впечатления хорошие, самые плохие, страхи. Да много каких вопросов было. Ребята молодцы вообще. Да они все интересны. Учитывая того, что это молодое поколение, да, вопросы все очень интересные были. О себе, конечно, рассказал. Где родился, когда родился. Конечно, рассказывал. Где воевал, на каком направлении, чем воевал. В столице республики продолжается региональная неделя приема граждан. Консультацию провела депутат Государственной Думы Федерального собрания России Галина Данчикова. Граждане обращаются по всем волнующим их вопросам – от ЖКХ до вопросов оказания помощи в оформлении документов участников СВО. Все вопросы, принятые на рассмотрение, будут направлены в профильные ведомства и организации. Отметим, все вопросы, поступившие от граждан, решаются максимально оперативно. Прежде чем проводим прием граждан, обычно сверяем со своими помощниками, которые участвуют в приеме предыдущем, какие вопросы отработаны, а какие вопросы еще остаются в работе. Для того, чтобы у нас ситуация не оставалась, и вопросы, с которыми обращаются наши жители, они не оставались без внимания. Где-то есть вопросы, которые можно решить было сразу, где-то есть вопросы, которые требуют определенных решений, потому что это связано по некоторым моментам и с наличием или проведением определенных процессуальных процедур. Прошло совещание под председательством Дмитрия Садовникова по итогам навигации текущего года. На заседании стороны обсудили метеорологическую и гидрологическую обстановку на реках Якутии, а также итоги завоза по арктическим рекам и по реке Лени. В настоящее время продолжаются грузоперевозки по рекам Лена, Алдан, Витим и Колыма. Уже доставлено более 1 миллиона тонн жизневажного груза, или 91% от плана. На финишной прямой находится арктическая навигация, где доставлено 97%. Так завершена грузоперевозка по рекам Яна и Индигирка. В целом можно отметить, что на сегодняшний день навигацию 2024 года уже приходит к завершению. Хочу отметить, что в настоящее время идет оформление грузовых
документов. И в целом мы считаем, что плановые объемы навигации 2024 года, поставленные руководством республики, мы выполнили. В селе Орлах Мирнинского района пожилые семьи десятки лет жаловались на проблемы с отоплением. Проблему решили этим летом. На улице Пионерской полностью завершены строительно-монтажные работы. Подробнее далее. С началом зимнего периода на протяжении многих лет жители села Орлах жаловались на проблемы с отоплением. Этим летом в селе полностью заменили подводящие сети протяженностью 1200 метров. Вышли на торги, и в пределах где-то 9 миллионов 500 тысяч у нас наш индивидуальный предприниматель Игнатьев Александр выиграл именно вот эти торги. И в течение лета он им провел тепло. Теплотрасса на самом деле вроде бы и не сильно длинная. Тут получается подача тепла, обратка, плюс еще и холодная вода. Поэтому, как мы видим, пока жильцы довольны. И, конечно, мы рады, что вот все, что вот связано с этой заменой и ремонтом вот этой теплотрассы, для нас самое главное, конечно, это благосостояние наших жителей, особенно те, которых на данный момент нет возможности делать ремонты по теплосетям. Замена подводящих сетей в селе была произведена на улице Пионерской, где в основном проживают пожилые семьи. Наконец-то мы дождались замены теплотрассы. Раньше у нас дома зимой было всего 12 градусов тепла. Мы вынуждены были одеваться тепло. Теперь дома тепло, есть водоснабжение, что очень удобно для пожилых людей, как мы. Теперь нужно, чтобы в деревне появился почтальон. Ремонт теплосети повысила надежность теплоснабжения домов по улице Пионерской. На данный момент на объекте полностью завершены строительно-монтажные работы. Сегодня жители получают воду уже по новой трубе. Но самое главное, эту зиму люди перезимуют в теплоте. Анна Васильева, Мирный. В столице республики стартовал очный полуфинал профессионального конкурса «Флагманы образования», в котором принимают участие 22 работника, набравшие наиболее количество баллов на онлайн-этапе. Что ждет участников в полуфинале, расскажет Вероника Таюрская. Конкурс «Флагманы образования» создает условия для поиска и поддержки наиболее талантливых и мотивированных управленцев в сфере образования с перспективой попадания в кадровый резерв федеральной, региональной или муниципальной систем образования России. Во время полуфинала конкурсантам предстоит решать задания на комплексную оценку уровня профессиональных компетенций и специальных знаний, необходимых при проведении и организации образовательного процесса. Конкурс отличается тем, что к этому конкурсу мы приходим именно без какой-либо предварительной подготовки. Если обычно мы приходили с какой-то своей наработкой, идеей, то здесь мы показываем именно свои знания, свои умения и то представление, которое мы имеем. Поэтому очень интересно, задания нестандартные, которые требуют быстрого реагирования. В рамках проекта доступен определенный набор сервисов и инструментов, который поможет участникам в развитии карьеры и профессиональных навыков. Отличие нынешнего конкурса от прошлогоднего заключается в том, что здесь помимо 3 основных этапов есть 4-й дополнительный этап, куда проходит 6 человек по рейтингу, и они участвуют в собеседовании с министром образования. И министр образования региона отбирает 3 лучших. Конкурс «Флагманы образования» проходит на президентской платформе «Россия. Сторона возможностей» в рамках федерального проекта «Социальные лифты для каждого» национального проекта образования. В Якутске в текущем сезоне конкурса приняли участие 941 участник. 24 участника были допущены до регионального полуфинала. В течение 3 дней здесь, в Якутске, на базе Института развития образования и повышения квалификации
проходит мероприятие регионального полуфинала, куда входит и просветительская программа, и конкурсные испытания. По итогам полуфинала будут определены 3 победителя, которые представят Якутию в финале профессионального конкурса «Флагманы образования» для педагогов и управленцев в сфере образования. Сам финал состоится с 4 по 8 ноября в Москве. Вероника Таирская, Григорий Охлопков, Якутск. В Якутии с 17 и 18 октября состоится региональный этап Российской национальной премии «Студент года-2024» среди профессиональных образовательных организаций. Победители представят республику в финальном этапе конкурса. Региональный этап пройдет по 7 индивидуальным и 5 коллективным номинациям на базе финансово-экономического колледжа имени Фадеева. По предварительным данным, участие в конкурсе примут студенты из Вилюйского, Мегино-Кангаласского, Усть-Алданского, Чурапчинского, Мирнинского, Намского, Нерингринского, Алданского, Кобяйского, Улусов, поселка Жатай и города Якутска. Финалы российской премии пройдут по специальным трекам «Студент года», «Педагоги» в городе Уфа, Чебоксары и Кирове. Кадровый вопрос в здравоохранении по-прежнему имеет место, и руководство Алданской центральной районной больницы задействует различные механизмы для его решения. Так, в прошлом году к работе в медицинских учреждениях района приступили 20 врачей, в этом 17. Как встретили коллеги и пациенты, об этом специалисты поделились с нашими корреспондентами. Александр Балыков находится на лечении в травматологическом отделении Алданской ЦРБ. Недавно пациент перенес операцию, и в восстановительном периоде важно учесть массу факторов, чтобы снизить риск возможных осложнений. В больнице нормально, все хорошо, лечат. Вот операция хорошо прошла. И медсестры все ухаживают, все как полагается, уколы. Вообще хорошо. Операцию Александру Юрьевичу проводил врач-травматолог, заведующий отделением Павел Жильцов. В Алданской ЦРБ Павел Александрович работает чуть более года. В Якутию он приехал из Омска. По словам Павла Александровича, встретили его здесь очень хорошо. Встретили замечательно. Сразу же мне организовали жилье. На следующий же день после прибытия я уже, так сказать, исполнял обязанности травматолога. А потом уже дали квартиру. В благоустроенном доме, квартира теплая, хорошая, так сказать. Все, что нужно, имеется. Владимир Кочаманов, коллега Павла Александровича, к заведованию педиатрическим отделением приступил в этом году. Об Алдане Владимир Николаевич узнал из рассказов знакомой, которая уже несколько лет работает в больнице врачом-терапевтом. Встретили, разместили, дали возможность адаптироваться к работе. Работы всегда много. Коллеги тоже достаточно радушно, общение, взаимопомощь – это самое главное. В коллектив Алданской ЦРБ Владимир Николаевич влился быстро, а сложностей с нахождением общего языка с маленькими пациентами у врача никогда не было. Анастасия Думчева с дочкой находится на лечении в детском отделении. По мнению мамы, к детям сотрудники относятся с заботой и теплотой. Мы тут уже не в первый раз лежим. Лечение и уход полностью устраивает, все нравится. Тут даже есть игровая, где детки развлекаются. У врачей особое наблюдение идет. Руководство Алданской ЦРБ задействует различные механизмы по привлечению специалистов. Вновь прибывающим сотрудникам предоставляется жилье, либо выплачивается компенсация на аренду квартиры, а также оказывается разного рода поддержка. Алданская ЦРБ ведет активную кадровую работу по привлечению специалистов на работу в нашу больницу. В прошлом году к нам приехали работать 20 специалистов, в этом году 17 специалистов. Активно реализуется программа «Земский доктор». В рамках этой программы в прошлом году к работе в учреждениях Алданской ЦРБ приступили 7 врачей. В 2024-м в Южную Якутию прибыли 5 специалистов. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Сегодня отмечается Всемирный день зрения. В столице республики продолжается реализация проекта «Сохраним зрение детям». Так, в этом году стартовали профилактические мероприятия с городской классической гимназией номер 8. Подробнее расскажет Даяна Федорова. Раз зажмурились, два открыли, широко-широко. Каждый день школьники поглощают большой объем информации. Сохранить остроту зрения помогут специальные легкие упражнения. Гимнастика занимает всего 3 минуты. Упражнения подходят всем возрастам. Интенсивно поморгайте, активно, около 10 секунд. Именно при этом работают все сразу 10 мышц, которые поворачивают глаз, работают с веками.
улучшается кровоснабжение. Посмотрите прямо перед собой, посмотрите на кончик своего носа. Это обязательное упражнение, потому что это ослабляет аккомодацию, а именно из-за этого начинаются проблемы в школьное время, в школьном периоде появления близорукости. Активисты и педагоги городской гимназии освоили простые и эффективные упражнения, которые можно выполнять как во время урока, так и во время перемены. Полученные знания в последующем будут передавать остальным школьникам. Ну, у меня как раз-таки есть проблемы со зрением, и вот данная тренировка, она прям мотивировала меня ей заниматься, поскольку я хочу вернуть свое зрение, и я, наверное, так и буду проводить разминки там каждый день там по 5-3 минутки, чтобы все смогли вернуть свое зрение, наше поколение было более здоровым. Напомним, в прошлом году состоялось массовое обследование учащихся столичных школ, в рамках которого было выявлено сниженное зрение почти у 80%. Как говорят, береги честь с молоду, в данном случае береги зрение с молоду, этот тезис очень актуален. Поэтому мы считаем, что если такая тренировка, которая занимает всего 3 минуты в рамках урока или перемены будет проходить на постоянной основе, то в последующем наши детки будут сохранять свое зрение и будут получать информацию от окружающего мира не искаженно. Здоровье глаз – это залог качества жизни. Приучайте детей к правильным зрительным привычкам, делать перерывы, выполнять гимнастику для глаз и чередовать занятия. Подобную акцию продолжат проводить и в других столичных школах. Даяна Федорова, Джоустайн Накендиев, Якутск. Петербургский международный газовый форум с участием министра энергетики России Сергеем Цивилевым и председателем правления «Газпром» Алексеем Миллером продолжает свою работу. Прямо сейчас на прямой связи со студией выходит моя коллега Айсена Бурнашова. Айсена, приветствую тебя. Расскажи, как проходит форум? Я знаю, что сегодня на его полях состоялось подключение газа новых объектов в регионах России. Марфирина, я тебя тоже приветствую. Форум проходит весьма насыщенно. Деловая программа в самом разгаре была вчера, сегодня, еще завтра, в завершающий день. Ну да, ты действительно права. Сегодня на площадке «Газпрома» одновременно в 25 регионах страны к газу подключили дома, школы, больницы и предприятия. И сегодня можно сказать, что печи и дрова оставили. В прошлом тысячи россиян голубое топливо в том числе запустили и в селе Харбала-1, больше известном как Хатылы, в Чурапчинском улусе Якутии. И вот пуск газа прошел в такой торжественной обстановке. Давайте посмотрим. Все системы готовы. Разрешите дать пуск всем газопроводам во всех точках великой страны. Разрешаю. Начинайте. К нам по видеосвязи подключены 25 регионов нашей страны. Это Сахалинская и Амурская области, Приморский край и Республика Саха-Якутия. Подключение к газу состоялось в рамках программ газоснабжения и газификации России на период 2021-2025 года. И в регионах ввели в эксплуатацию межпоселковые и распределительные газопроводы. Программа газоснабжения и газификации России реализуется по поручению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. И им поставлена задача к 2030 году обеспечить 100% технически возможную газификацию сетевым газом на территории всей нашей страны. В этом году, например, мы построим почти что 400 межпоселковых газопроводов. Практически сейчас, в четвертом квартале 2024 года у нас на газовой карте страны появляется около 10 новых объектов газоснабжения. Это очень-очень высокие темпы. Ну и вот вернемся к селу Хатылы, Харбала-1, Чурапчинского улуса. И в селе для доступа к природному газу был построен один газораспределительный пункт и проложено около 12 километров газовых сетей. И это, конечно, позволило подключить к системе газоснабжения более 120 домовладений. Работы выполнились в срок. И очень важно, что тепло приходит в наши дома, изменяется жизнь. Мы видим, что в Чурапчинском районе, как наряду и в многих районах нашей республики, газификация идет полным ходом. В этом году мы планируем обеспечить
газ более чем 2000 домовладений, а в целом с начала программы догазификации в Якутии газифицировано более 9000 домовладений и 7300 домов уже подключено к газу. Ну что ж, мне кажется, вы все слышите, что прямо сейчас по прямой линии, по громкоговорителю сообщают о том, что идут разные презентации. В том числе прямо сейчас идет пленарное заседание Марферина, где обсуждают новые контуры миропорядка. То есть буквально через несколько минут мы узнаем, каким же будет международный рынок газа в ближайшее время. И вот на пленарном заседании участвуют министры иностранных дел Венгрии, руководители Китая, Казахстана и других стран мира. Завтра у нас завершающий день форума, и все результаты мы узнаем тоже завтра. Марферина, передаю тебе слово. Благодарю Айсена. Напомню, на прямой связи со студией была моя коллега Айсена Бурнашова. И в продолжении темы, как рассказала моя коллега, в Чурапчинском улусе в селе Хатылы состоялось торжественное мероприятие – завершение газификации села в рамках федеральной программы газоснабжения и газификации регионов до 2025 года. В мероприятии принял участие председатель правительства республики Кирилл Бычков. Напомним, что ровно год назад впервые зажгли факел и началась работа по газоснабжению жилых домов в поселке. На сегодня уже 125 семей Наслега получили качественную жизнь. На сегодня в 7 селах к природному газу подключено 2897 абонентов. Глава нашей республики ставит нам очень амбициозные задачи. Идем с опережением графика, за что благодарим нашу компанию «Сахатранснефтегаз», которая успешно реализует проекты, действительно даже быстрее, чем планируемые сроки. Поэтому Илдархан ценит эту такую командную работу и отмечает то, что мы действительно, наша республика занимает одну из лидирующих позиций в стране по газификации. От идеи до премьеры в Якутске при поддержке Алроса в 3-й раз проходит образовательная смена «Киномания» для юных кинематографистов. 68 учеников из 10 районов республики получат возможность обучиться основам киноискусства и за 1,5 недели создать короткометражные фильмы продолжительностью 10 минут. Как проходит смена и на каком этапе находятся участники, расскажет Дарья Короленкова. Камера, мотор. Свет, камера, мотор – слова, которые уже знакомы всем участникам киномании. На протяжении 12 насыщенных дней команды, разделенные на съемочные группы, погрузятся в увлекательный мир кинематографии. Участники смогут попробовать свои силы в роли режиссера, звукорежиссера, художника-постановщика и даже гримера. Самое главное, ребятам дается отличная возможность самовыражения, открыто говоря о проблемах и заботах современной молодежи или раскрывая свои творческие идеи. Вчера началась только подготовка, получается, синопсис. Это, так сказать, мини-сценарий нашего кино, вот, но как набросок считается. Идея у нас заключается в том, в общем, мы взяли идею буллинга. Мы поднимаем эту проблему у нас в кино, и мы хотим показать, насколько плохо, насколько он влияет у нас в обществе. В этой смене участвуют эксперты из Калининграда, которые поделятся своим опытом. Каждый участник ожидает получить в эти дни максимум знаний и навыков и надеется на победу. Лично я ожидаю очень многого. Сегодня уже началось обучение. На самом деле очень классные эксперты у нас, режиссеры, монтажеры. То есть пригласили прям классных наставников, которые понятно довольно объясняют. Киномания – это не только творческий фестиваль. Здесь также решаются и профориентационные задачи. Опыт, полученный здесь, позволит участникам узнать профессию изнутри и значительно улучшить свои навыки в медиасфере, открывая новые горизонты для будущей карьеры в кино. Это очень хороший старт для ребят, которые в целом, наверное, попробовали себя, и мы в дальнейшем вот в творческом сообществе «Платформа» делаем с ними уже разные проекты. У нас уже есть хорошая история, что мы выиграли один конкурс короткометражных фильмов. Мы выиграли в номинации «Игровой фильм» про историческую эпоху, про фильм Алексея Ржакова, что говорит о том, что в кино оно нужно всем, неважно в каком возрасте.
День премьеры состоится 18 октября в креативном кластере «Квартал труда». На этом мероприятии юные кинематографисты представят свои итоговые работы широкой аудитории и смогут получить награды и номинации за лучшие короткометражные фильмы. Образовательная смена «Киномания» организована при поддержке целевого фонда будущих поколений республики и Алроса. Дарья Короленко, Универмаг Старостин, Якутск. Получить новую профессию, приобрести новые знания и умения якутяне могут через федеральный проект содействия занятости. На базе профессиональных учебных организаций проводятся различные курсы по востребованным профессиям. Подробности расскажем в следующем материале. Индустрия красоты во все времена остается востребованной. Люди всегда хотят хорошо и опрятно выглядеть. Освоить профессию парикмахером девушкам и женщинам, решившим поменять свою жизнь, помогают преподаватели Якутского технологического техникума сервиса. Среди женщин в возрасте это как бы исполнение желания, то, которым они хотели учиться давно по парикмахерскому искусству. А молодые, они уже заинтересованы в будущем, желают работать в салонах, открыть свое дело. Мы обучаем блочно. Сперва стрижка и укладка, потом колористика. Третий блок – это у нас прическа и укладка волос. Диана Заболоцкая – жена военнослужащего, который находится в зоне проведения специальной военной операции. Она обратилась за консультацией в Фонд «Защитники Отечества», где ей рассказали о проекте содействия занятости и предложили пройти курсы парикмахеров. Я сама работаю в бьюти-сфере визажистом, и хочется освоить новую профессию, новое направление. Интересно. Сегодня 4-й день нашего обучения. На 2-м уже дне Рима Иннокентьевна нас поставила, научила держать ножницы, расческу, проборы делать. И сегодня уже мы начали работать на моделях. Я уже сегодня иду домой и буду стричь своих дочек. И я просто рада, что я смогу им равнять кончики. Воспользоваться возможностью бесплатно получить профессию могут люди с инвалидностью, граждане старше 50 лет, неработающие мамы детей дошкольного возраста, а также участники специальной военной операции и члены их семей. Подробную информацию о курсах и профессиях можно получить в офисе Центра опережающей профессиональной подготовки. Александр Хавренко, Григорий Охлопков, Якутск. Таким увидели уходящий день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. До встречи в эфире.